Один из самых обсуждаемых персонажей советской истории. Кто-то говорит, что это был архитектор большого террора. Другие – тот, который этот террор частично остановил. Организатор депортаций и куратор проекта, благодаря которому у страны появилось ядерное оружие. Символ страха для одних и эффективный менеджер для тех, кто работал с ним напрямую. Это Лаврентий Берия. Сегодня разберем, как в одном человеке уживались эти взаимоисключающие роли и почему спор о нем не утихает уже 70 лет. Это проект защиты исторической справедливости патриотического движения «Победа 945». С вами я, Павел Кухаркин. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, обязательно пишите комментарии. Ну а сейчас поехали! Лаврентий Павлович родился 29 марта 1899 года в небольшом абхазском селе Мерхиул, в ничем не примечательной семье. Отец Павел Хухаевич Берия тяжелым трудом зарабатывал на жизнь. Мать Марта Джакели всю жизнь мечтала дать детям образование, которого сама была лишена. В доме не было ни богатства, ни влиятельных родственников и никаких либо других привилегий. Все, чего предстояло добиться младшему сыну, нужно было добиваться собственным упорным трудом. Позднее многие будут говорить о Берии как о всесильном государственном деятеле, руководителе спецслужб и одном из ближайших соратников Сталина. Но путь к этим вершинам начинался в бедном доме на окраине империи, где каждая копейка была на счету. По воспоминаниям родственников, семья экономила буквально на всем, чтобы дать способному мальчику возможность учиться. Именно образование стало для него первой большой целью. Серго Берия, сын Лаврентия Павловича, позднее вспоминал рассказы о том, как родители его отца отказывали себе в самом необходимом, ради того, чтобы сын не остался в деревне. И чтобы смог, как тогда говорили, выбиться в люди. Возможно, именно поэтому тема труда, дисциплины и эффективности потом будет проходить через всю его карьеру. Человек, которому образование досталось такой ценой, плохо переносил тех, кто имитировал работу вместо результата. Учился Берия сначала в Сухумском училище. По воспоминаниям его семьи, учеба давалась легко. Особенно была ярко выражена предрасположенность к точным наукам. Позже он отправился в Баку, на тот момент один из самых быстро растущих промышленных городов Кавказа. Там он поступил в Бакинское механико-строительное техническое училище. Нужно отметить, что Баку тех лет был особым городом, точнее городом огромных контрастов. В одном и том же районе можно было встретить богатейших промышленников империи, рабочих в грязных одеждах и подпольщиков. Молодой Берия оказался среди тех, где техника, промышленность и политика переплетались буквально каждый день. В училище он изучал строительную механику, черчение, геодезию, основы инженерного дела. Позже многие люди, работавшие с ним уже в Москве, будут отмечать, что Берия умел читать техническую документацию и внушительно разговаривал со специалистами на их языке. Это качество редко встречалось среди крупных партийных руководителей того времени. Начало 20 века было временем, когда судьбы миллионов людей менялись буквально за несколько лет. Если можно так сказать, страна возможностей. Первая мировая война, крушение Российской империи, революция и гражданская война. Иными словами, Кавказ превратился в один из самых сложных и опасных регионов бывшей империи. Здесь сталкивались интересы различных правительств, партий, национальных движений и иностранных государств. Молодой Берия оказался внутри этих событий еще до того, как ему исполнилось 20 лет. Тогда можно было пожить в 3 разных странах за несколько лет, не меняя свой домашний адрес. В годы революции и гражданской войны он участвовал в подпольной работе на Кавказе, действовал в условиях постоянной конспирации и даже несколько раз подвергался арестам. Именно в эти годы Берия приобрел опыт, который позже определит всю его дальнейшую карьеру. После установления советской власти на Кавказе он начинает службу в органах государственной безопасности. Нужно понимать, что это были первые годы существования новой страны, когда аппарат только формировался, и ему требовались люди, умеющие анализировать информацию, организовывать сложные операции и принимать иногда очень тяжелые решения. Берия идеально подходил под все вышеупомянутые требования. Тем самым он обратил на себя внимание
вышестоящих товарищей. Окружающие отмечали несколько качеств, которые будут сопровождать его всю жизнь. Исключительную работоспособность, хорошую память, способность быстро разбираться в сложных вопросах и интерес к технической стороне любого дела. Не случайно даже много лет спустя, когда ему придется руководить крупнейшими государственными проектами, участники советского атомного проекта будут вспоминать, что Берия был один из самых вовлеченных и понимающих дело руководителей. Как мы уже говорили ранее, корни такого подхода появились задолго до Кремля. Они появились еще тогда, когда сын бедного крестьянина из небольшого села учился работать с чертежами и строительными расчетами в Бакинском механико-строительном училище. 31 октября 1931 года пленум ЦК Компартии Грузии избрал Лаврентия Берию первым секретарем. Через несколько лет он станет первым секретарем Закавказского крайкома и будет отвечать уже за огромный регион, включавший Грузию, Армению, Азербайджан. Ему было всего 32 года. Закавказье в начале 30-х годов занимало особое место в хозяйстве страны. Об этом будет знать и Гитлер, который направил сюда сотни тысяч юнитов, скажем, по компьютерному. Бакинская нефть оставалась главным источником советской нефтедобычи, а марганец обеспечивал металлургические заводы по всей стране. Через Батумский порт проходили крупные грузовые потоки, а в Абхазии и Аджарии расширялись субтропические хозяйства. Но даже при этом многие районы все еще продолжали жить бедно. В горных селах сохранялись проблемы с дорогами, связью, электроснабжением. Исходя из этого, государство ставило задачи в кратчайшие сроки решить проблемы и вывести регион на качественно новый уровень. И, конечно же, ответственным назначает 32-летнего Берию. Ощущение, что он, если взять компьютерную игру, решил проходить уровень сложности на максималке. В документах тех лет Берия появляется прежде всего как руководитель хозяйственных проектов. Уже в первые годы его работы постоянно обсуждаются вопросы чайных плантаций, цитрусовых хозяйств, добыча марганца, строительства дорог, электростанций, промышленных объектов. В одном из выступлений начала 30-х годов он прямо говорил, что республика больше не может жить за счет нескольких традиционных отраслей и обязана создавать новую промышленную базу. Но и аграрный сектор Берия планировал использовать на максимум. Особое внимание уделялось чаю. Это был довольно популярный напиток в стране, который Советский Союз продолжал закупать за рубежом. И закупать там, что можно произвести уже в СССР, считалось, если не уголовно наказуемым, то недопустимым. Поэтому в Грузии начали быстро расширять площади плантаций, открывать новые совхозы, строить перерабатывающие предприятия. Работа шла в Западной Грузии, Аджарии, в Абхазии. Через несколько лет производство выросло настолько, что республика стала одним из главных чайных районов страны. Кстати, тот самый чай со слоном состоял на 2/3 из грузинского чая. Сохранилось воспоминание Серго Берии о том, как отец возвращался из поездок с блокнотами. Заполненные они были все цифрами и пометками, разные детали разговоров с каждым ответственным лицом. По его словам, больше всего раздражение у отца вызывали руководители, которые пытались заменить сведения о реальном положении дел общими рассуждениями. После таких поездок в районы нередко следовали кадровые решения или, того хуже, аресты. Серго писал об этом много лет спустя, но подобный стиль работы подтверждается и многочисленными служебными документами того периода. Огромное значение имела и чиатура. В начале 30-х годов местные месторождения давали основную часть советского марганца. Для металлургии это стратегическое сырье. Проблема была не только в масштабировании производства, как мы говорили об этом ранее. Регион был практически не адаптирован к индустриализации. И для масштабирования добычи требовалось построить дорогу, модернизировать оборудование, развивать железнодорожное сообщение и, самое главное, обеспечить бесперебойную отправку продукции на все заводы страны. Тоже можно сказать, что Берия взял регион с охой. В эти же годы начинается быстрое развитие Кварчельского угольного района. Позднее академик Аган Бегян, анализируя хозяйственную историю Закавказья, отмечал, что именно в 30-е годы под руководством Берии в регионе была заложена значительная часть промышленной базы. Что логично, ведь именно в 30-е годы Сталин и проводил основную часть всей индустриализации страны. Отдельное место занимало Черноморское побережье.
Гагры, Сухум, Батуми еще не были теми курортами, которые знала страна в послевоенные годы. Но уже в течение 30-х годов здесь построены новые санатории, новые дома отдыха, лечебные корпуса и дороги. При Берии провинциальные южные города стали жемчужиной советских здравниц. Любопытный эпизод сохранился в воспоминаниях руководителя советской нефтяной промышленности Николая Байбакова. Уже после войны он вспоминал одну из первых встреч с Берией и был удивлен тем, насколько подробно тот ориентировался в вопросах добычи, транспортировки и переработки сырья. Байбаков ожидал увидеть партийного руководителя, которому придется очень долго объяснять детали. Но разговор оказался совсем другим. Впрочем, подобные отзывы позже будут встречаться у многих специалистов, работавших с Берией. 22 августа 1938 года Лаврентий Берия был назначен первым заместителем Народного комиссара внутренних дел СССР. В Москву он приехал уже с опытом управления Закавказьем, однако хозяйственные задачи, которыми он занимался в Грузии и в Закавказье, остались позади. Теперь ему предстояло принять ведомство, в котором он когда-то начинал свою карьеру и вокруг которого уже накапливалось все больше и больше вопросов, плюс проблемы и неэффективные решения. Сегодня он бы получил звание такого эффективного менеджера, причем с правильным окрасом этого термина. К моменту его назначения НКВД находился в тяжелом состоянии. Массовые репрессии 1937-1938 годов привели к огромному объему арестов и следственных дел. Аппарат работал на пределе возможностей, а следственные подразделения были перегружены. В Москву поступали постоянные жалобы на нарушение законности, ошибки, ошибка следствия, злоупотребление полномочиями со стороны сотрудников. Об этом часто любят забывать современные историки, но как раз реформы наступили все не просто так. Осенью 1938 года руководство страны пришло к выводу: ситуация требует серьезного вмешательства. И 17 ноября 1938 года Совет народных комиссаров СССР и ЦК ВКПБ приняли совместное постановление, которое носило название «Об арестах, прокурорском надзоре и ведении следствия». Этот документ стал важной вехой, так как он прекращал эти самые массовые репрессии, которые проводились по прежним приказам, и требовалось строгое соблюдение процессуального порядка и усиливали роль прокурорского надзора. Одновременно была прекращена и деятельность большинства внесудебных механизмов рассмотрения дел. Прежде всего, знаменитых троек, через которые в период Большого террора прошли сотни тысяч обвиняемых. С приходом Берии машина Большого террора была остановлена. Система перешла совершенно в другой режим. Это меньше массового хаоса, больше контроля, больше ведомственной дисциплины и задач, уже связанных с приближением большой войны. По опубликованным архивным данным, только в течение 1939 года были освобождены свыше 100 тысяч человек, находившихся под следствием или в местах заключения. И историк Виктор Земсков, работавший с архивами МВД, отмечал масштаб пересмотра дел в тот период. Речь действительно шла о пересмотре значительного числа дел и отказе от наиболее массовых практик 1937-1938 годов. Изменения затронули и сам аппарат НКВД. Начались проверки сотрудников органов безопасности. Многие работники, участвовавшие в фальсификации материалов следствия и применении незаконных методов допроса, а также злоупотребления служебным положением, сами оказались под следствием. В течение 1939 года были арестованы десятки руководителей и сотрудников Ежовского периода. Смена руководства отразилась и на судьбах будущих героев Великой Отечественной войны. В марте 1940 года был освобожден Константин Рокоссовский. Впереди у него была оборона Москвы, Сталинград, Курская дуга, операция Багратион и маршальские погоны. Генерал армии Александр Горбатов после пересмотра своего дела также вернулся в строй. Судьба каждого из этих людей складывалась по-разному. Обстоятельства их дел не были одинаковыми. Однако сам факт пересмотра обвинений вернул стране великих полководцев и истинных патриотов, которые ранее стали жертвой Ежовского катка. Одновременно менялись приоритеты самого ведомства. Легендарный советский разведчик Павел Судоплатов, много лет работавший в органах государственной безопасности, вспоминал, что после прихода Берии руководство все больше внимания уделяло разведывательной и контрразведывательной работе. В Европе стремительно ухудшалась международная обстановка, и Советскому Союзу, безусловно, требовалась информация о планах иностранных государств, состоянии армий и развития военной промышленности потенциальных противников. На этом фоне перед НКВД стали задачи, значительно выходившие за рамки внутреннего следствия.
Народный комиссариат стал реально народным, а не антинародным, можно так сказать. Судоплатов также отмечал стремление нового руководства повысить профессиональный уровень сотрудников. Органам требовались люди, способные добывать информацию агентурным путем, анализировать данные и проводить сложные оперативные мероприятия для государства, которое все ближе подходило к порогу большой войны. Это приобретало особое значение. Кроме политических задач, ведомству приходилось заниматься и криминальной средой, которая в военные и послевоенные годы станет отдельной проблемой для государства. Но главная перестройка НКВД в этот момент была связана все же с разведкой, контрразведкой и подготовкой к войне. К 1940 году Берии удалось системно реформировать НКВД и адаптировать его к новым вызовам, которые не заставили себя долго ждать. Через 1,5 года начнется Великая Отечественная война. И тогда перед Лаврентием Берией возникнут задачи, по сравнению с которыми даже руководство НКВД покажется лишь подготовительным этапом его биографии. 30 июня 1941 года Лаврентий Берия вошел в Государственный комитет обороны. В первые дни войны это был небольшой круг руководителей, через который проходили важнейшие решения государства. Сохранившееся постановление ГКО позволяет достаточно точно проследить, чем именно занимался Берия в военные годы и почему после победы Сталин поручит ему атомный проект. Можно пошутить, что мало человеку было ответственности, решили положить на его плечи еще защиту сверхдержавы. 29 августа 1941 года Государственный комитет обороны назначил Берию уполномоченным по контролю за выполнением планов производства вооружения. Через несколько месяцев, 4 февраля 1942 года, за ним были официально закреплены вопросы производства самолетов, авиамоторов, стрелкового вооружения и минометов. И с этого момента фамилия Берия начинает регулярно появляться в материалах, связанных с военной промышленностью. Летом 1942 года центр внимания для Лаврентия Берии переместился на Кавказ. Как никто другой, он знал там каждый камень и каждую проблему, и каждое лицо за нее ответственное. Немецкое наступление развивалось в направлении нефтяных районов страны. 9 августа был захвачен Майкоп. В Берлине рассчитывали выйти к Грозному и Баку, так как контроль над нефтью был один из главных приоритетов Рейха. В августе 1942 года Берия прибыл на Кавказ как представитель Государственного комитета обороны. Его работа в этот период отражена в документах ГКО и переписке высшего руководства страны. Он участвовал в организации оборонительных мероприятий, взаимодействии между военным командованием и местными органами власти, контролировал выполнение решений, связанных с обороной региона. Именно к этим событиям относится известное воспоминание Николая Байбакова. В то время он занимал должность заместителя наркома нефтяной промышленности. Байбаков рассказывал о вызове к Сталину, на котором присутствовал и Берия. Разговор шел о судьбе кавказской нефти, и тот получил распоряжение подготовить нефтепромыслы к уничтожению на случай захвата противником. После этой встречи нефтяники начали подготовку к возможному подрыву оборудования и промыслов. При этом добыча продолжалась. Байбаков писал, что людям приходилось одновременно обеспечивать работу предприятий и готовить их уничтожение в случае катастрофического развития событий. Немецкие войска до Баку так и не дошли, но подготовительная работа велась вполне реально. Осенью 1941 года существовала еще одна угроза, о которой долгое время знали только участники событий. Павел Судоплатов в книге «Разведка и Кремль» подробно описал подготовку подпольной сети на случай падения Москвы. По его воспоминаниям, работа велась по распоряжению именно Берии. Создавались тайники с оружием, подбирались квартиры для конспиративной работы, определялись люди, которые должны были остаться в оккупированном городе. После разгрома немецких войск под Москвой этот план не понадобился. Но документы и воспоминания участников подтверждают, что подготовка действительно велась. 16 мая 1944 года Берия был назначен заместителем председателя Государственного комитета обороны. К этому времени война уже приближалась к границам Германии. Однако одновременно в Москве начинали думать о новой проблеме. 29 сентября 1944 года Игорь Курчатов направил руководству страны записку о состоянии работ по урановой проблеме. В декабре этого же года Государственный комитет обороны принял постановление о мерах по развитию добычи и переработки уранового сырья. Полноценное руководство атомным проектом Берия получит позднее, после создания специального комитета. Тогда еще никто не знал, что через несколько лет именно этот проект приведет к созданию советской атомной бомбы. 20 августа 1945 года Сталин подписал постановление о создании специального комитета при Государственном комитете обороны по использованию атомной энергии. Председателем назначается
Разумеется, Лаврентий Павлович Берия. К этому моменту американские атомные бомбы уже уничтожили Хиросиму и Нагасаки. Для советского руководства вопрос больше не звучал как научная перспектива будущего, ведь речь шла о безопасности государства. Монополия Соединенных Штатов на новое оружие могла изменить весь мировой баланс. Именно в этих условиях Сталин ставит Берии задачу, которую многие историки позднее назовут крупнейшим научно-техническим проектом в истории СССР. Германия стала трофеем для двух сверхдержав. Американцы в большинстве своем забрали людей, а в руки советских инженеров попали различные немецкие разработки. Академик Курчатов к тому времени уже несколько лет руководил научными исследованиями. Существовали отдельные экспериментальные установки, но атомного оружия и промышленности в стране еще не существовало. Не было заводов по разделению изотопов, как и не было промышленного производства плутония. Также не было предприятий по переработке уранового сырья и не существовало целых отраслей, без которых создание бомбы оставалось попросту невозможным. В одном из докладов Курчатова конца 1945 года перечислялись проблемы, которые предстояло решить. Требовались новые реакторы, специалисты, тысячи единиц оборудования и материалы, часть из которых в стране просто не производилась. Иными словами, для того, чтобы великие умы могли творить, нужно было создать целую инфраструктуру. Именно поэтому Сталин доверил проект самой большой важности Берии. После создания специального комитета Берия получил право обращаться напрямую к любому министерству и ведомству. Решения комитета имели приоритетный характер. Для проекта выделялись материалы, транспорт, рабочая сила, финансирование и оборудование в любых запрашиваемых объемах. Работы разворачивались одновременно по нескольким направлениям. Геологи искали место рождения урана, горняки организовывали добычу, химики создавали новые технологии переработки руды, инженеры проектировали реакторы, физики рассчитывали параметры будущего заряда, а строители возводили секретные предприятия. Самая настоящая стройка века. Особое место занимал объект номер 817 на Южном Урале, будущий комбинат «Маяк». Именно здесь должен был производиться плутоний для оружия. Строительство велось исключительно в сжатые сроки, и возникал целый промышленный район с реакторами, химическими производствами, электроснабжением, железнодорожными ветками и жилыми поселками для специалистов. Параллельно создавался КБ-11 в Арзамасе 16. Именно здесь работали Юлий Харитон, Яков Зельдович, Андрей Сахаров, Кирилл Щелкин и многие другие именитые участники проекта. Впоследствии Харитон вспоминал, что перед конструкторами стояла задача, аналогов которой в стране вообще не существовало. Академик Икаин вспоминал случай, когда ввод в эксплуатацию одного из объектов выходил за обозначенные сроки, и специалисты называли различные причины задержек. Но после окончания докладов Берия потребовал назвать конкретную дату завершения работ. Когда дата была названа, она была занесена в протокол, а устно Берия обозначил последствия, если протокол будет не выполнен. Что это были за последствия, академик не сказал, но судя по важности проекта, мы можем только лишь догадываться. На следующем заседании разговор начался именно с проверки выполнения этого решения. Подобные эпизоды встречаются в воспоминаниях многих участников проекта. После пары десятков лет люди уже понимали, что последствия в случае невыполнения обязательно последуют незамедлительно. Юлий Харитон позднее говорил о другой особенности. По его словам, Берия внимательно относился к мнению специалистов в технических вопросах и обычно опирался на заключения ученых, что для проекта имело принципиальное значение. Руководство не подменяло с собой физиков, Курчатов отвечал за науку, Харитон за конструкцию заряда и так далее. А специальный комитет должен был обеспечивать выполнение решений и устранение препятствий. Позже Харитон скажет, если бы не Берия, бомбы не было бы вообще в срок. 29 августа 1949 года на Семипалатинском полигоне была испытана первая советская атомная бомба РДС-1. После успешного испытания Курчатов получил возможность доложить о выполнении главной задачи. Американская атомная монополия закончилась. Впоследствии многие участники проекта по-разному оценивали Берию как политического деятеля, но когда речь заходила об атомном проекте, оценки часто оказывались однозначными. Именно Берия смог организовать и довести проект до успешного завершения. После 1945 года работа не останавливалась ни на один день. Началось создание новых зарядов, разворачивались работы по термоядерному направлению, создавались средства доставки и строились новые предприятия. И именно в эти годы закладывались основы ядерного щита страны, который существует по сегодняшний день. 5 марта 1953 года умер Иосиф Виссарионович Сталин. Для советского государства это был не просто уход
уход руководителя страны. Впервые за многие годы перед высшим руководством стал вопрос, кто будет определять дальнейший курс Советского Союза. К моменту смерти Сталина Лаврентий Берия находился на вершине власти. За его плечами были руководство Закавказьем, работа НКВД, участие в Государственном комитете обороны и атомный проект. А после реорганизации он стал первым заместителем председателя Совета министров СССР и одновременно возглавил Объединенное министерство внутренних дел, в которое вошли структуры прежних МВД и МГБ. Иными словами, в руках Берии оказался огромный государственный аппарат и, следовательно, власть. После смерти Сталина Берия оказался не второстепенной фигурой, а одним из наиболее влиятельных руководителей страны. По сути, он был исполняющим обязанности Сталина. Только ИО, а не ИВ. Сын Берии позднее писал, что его отец воспринимался многими как человек, способный играть ведущую роль в новом руководстве. Историк Евгений Спицын обращал внимание на концентрацию полномочий, оказавшихся в руках Берии весной 1953 года. Андрей Фурсов рассматривал июньские события как часть масштабной борьбы внутри советской верхушки за власть после смерти Сталина. Это, наверное, было вполне ожидаемое явление и предсказуемое. Но 26 июня 1953 года эта борьба завершилась внезапно. На заседании Президиума ЦК Берия был отстранен от власти и арестован. В операции участвовали военные во главе с Жуковым. В последующие годы официальная советская историография подобно описывала именно эту версию событий. Однако позднее вокруг обстоятельств ареста возникли многочисленные вопросы. Исследователи спорили о последовательности событий, времени задержания и отдельных деталях операции. Эти дискуссии продолжаются до сих пор, но главный факт остается неизменным. Летом 1953 года человек, который еще несколько месяцев назад входил в число самых влиятельных руководителей страны, был устранен из политической жизни. Следствие проходило, конечно же, в закрытом режиме, и 23 декабря 1953 года специальное судебное присутствие Верховного суда СССР вынесло приговор. В тот же день Лаврентий Павлович Берия был расстрелян. На этом закончилась его жизнь, но не закончились споры о его месте в истории. И уже через несколько лет в стране начала формироваться новая официальная версия недавнего прошлого. В ней Берия постепенно превращался в одну из самых главных отрицательных фигур советской истории. Что-то похожее мы обсуждали с вами, когда разбирали Сталина. Одними руками пахнет. Резко в газетах, книгах, учебниках его имя все чаще связывалось исключительно с репрессиями, исключительно с злоупотреблениями властью. При этом другие страницы его биографии просто уходили куда-то на второй план. Редко вспоминались годы работы в Закавказье. Почти не обсуждалась его роль в организации обороны Кавказа во время войны. В амнистии после ежовских репрессий тоже его не упоминали, но еще реже говорили об атомном проекте, благодаря которому Советский Союз получил собственное ядерное оружие. Если убрать политические ярлыки и просто обратиться к документам, остается сухой факт его достижений на государственных должностях и неоспоримая польза всему государству, которую Берия приносил на службе. История, конечно же, не терпит сослагательных наклонений, но кто знает, какой была бы дальнейшая судьба СССР, если бы после Сталина руководство страны перешло именно к Берии. Можете подумать об этом и написать в комментариях. А почему его очерняют, я думаю, мы выводы уже сделали. Подписывайтесь, делитесь. До новых встреч. Пока.